Самый полный вперед! Есть самый полный вперед! Рано спугнули. Японец? Нет, папа римский. Так держать! Рыбаки? Заблудились. Понятно. Обыскать! Есть обыскать! Так. Какой фирмы? Предъявите вашу судовую роль. Пройдемте. Встречали? Хватит. Вы что, глухой? Я вам по-русски говорю. Давайте. Ну? Да, ровно миля. Итак, что же вы делали в наших водах, господин рыболов? Это на те. А. Спасибо. Мои здоровья очень хорошо. А, не интересуюсь. Вам верно холодно. Хотите немножечко русика водка? Товарищ старший лейтенант, накрыл радист. Чит, черт, морзянка, от чего неизвестно. Думаю, шифровка. Ну, шифровка. Сюда. Это же рыболовы, случайно заблудились. Младшего лейтенанта ко мне. Есть младший лейтенант к вам.
Так. Бутера, Падара, Дотика. Очень плохая погода. Как сердце бросается. Прочная и обманчива. Кончили? Не понимаю. Титов? Плохой из вас комик. Юмора мало. Я вас слушаю, товарищ старший лейтенант. Переведите. Можно вслух. Есть. Передайте господину Курада. Встретились смелый в 2 милях мыс Зеленый. Ждем помощи. Материалы под угрозой. Под угрозой? Ай-яй-яй. Это какие же материалы под угрозой? Я вот отказываюсь говорить с умрачным лейтенантом. Понятно, господин старший рыболов. Можете идти. Есть. Посмотри-ка получше. Предупреждаю. Машина испорчена. Успели? Товарищ командир, окунь! Ну? Нет, это, брат, не окунь, а целая щука. За шкипером смотреть особо. Рыбак крупный, понятно? Понятно, товарищ старший лейтенант. Зря не хватайтесь. Стрелять в крайнем случае. Есть. Есть. Соленые. Волну надо брать хитростью, товарищ Косицын. Так я и беру. Фу. Товарищ. Беру. Кто так берет, товарищ Косицын?
Анетта! Стой! Вперед! Не вижу хода! Примерзли! Товарищ старший лейтенант, ты винты намотало! Стоп машины! Освободить винты! Освободить винты! Пойдем вами. Зажгите бортовые. В крайнем случае... Thank you.
Ну, все в сборе? Очень хорошо. Ну тогда давайте учтем личный состав. Ваша фамилия? Господину Икс. Так. Ваша? Господину Игрек. А ваше, значит, будет Z. Ну, тогда вот что. Вы здесь будете старшой, а я комендант. И разъясните своей команде мою установку. Ну, мы здесь, собственно, как бы на положении острова. Это раз. Земли, как видите, здесь немного. Земля... Наша советская, это два. Ну и порядки здесь будут такие же. Озорства не устраивать. Во всем соблюдать порядок, ну и сознательность. А коли что, буду карать. Карать по всей строгости советских законов на правах коменданта. Понятно? Вопросы будут? Будут. Вы комендант? Ну? Очень хорошо. Тогда обеспечьте команду продовольствием. Кася, раз. Риба, два. Суратка, три. Все. Рыбу не обещаю. Кашу придется подождать. А вот насчет сладкого, придет наш катер, и будете иметь компот. И в удвоенной порции. А надо. Сучьев надо. Сигнальный костер запалить. Хорошо. Запаряйте. Распорядить, чтоб собрали. Нельзя. Почему? Команда барня. Завод барить. Вижу, лапшой обожрались. Ну ладно. Ой, цва. Трасса я на хунени сингостеру. Хунени ноте юконга инда. Хеме ва. Тида я войне, тарада. Мига, катасина ино, красно. Onde que eu se vai andar? Por que eu darei que me teruca? Barcelona, vou lá e eu. Será de folha no lótico. Será assim isso aqui. А ну, положи. Добром прошу. Положи. Пацаны!
Я ведь рассердиться могу. Я ведь... Рыбаки! Жулики! И карацирал. Поете? Очень красиво поете. Не надо бояться. Японский рыбак наполнен добра. Вижу. Благоразумность. Орудие храбрых, как это, худой мир, ручий добрый сора. Очень хорошо. Вы храбры, но вы тот же довольно сильный. А вы ближе к делу, я ведь не барышня. Хорошо, верните весла. За это мы сохраним вам жизнь. Спасибо. Я свою жизнь сам как-нибудь сохраню. Очень умно. Хотите иметь, как это, магарыч? Магарыч? Я по-японски не понимаю. Я, кажется, говорю вам на русский язык. Говорите-то вы по-русски. Смысл у вас вот японский. Ну-ну-ну. Говорите прямо. Сколько?
Подсона хорошо. До покойной ночи! Спокойной ночи. Напали и рады. Какой бушлат мне загубили. А ну давайте нож сюда. Ну? Нож. Подавка сева, коротко.
сыно Антоино. Слаш! Прощай. Ваша команда по чужим кастрюлям гораздо. Боюсь, свинцовым горохом подавит. Thank you.
Замолчи! Хорошо. Я вот за небес. Извиняйте. Я думаю, делать приятность. Многие сибиряки любят красивые песни. Я не сибиряк. Извиняйте. А куто?
теткин племянник. Теткин? Очень хорошо. Я думаю, вы сворги. Бружанские песни тоже очень хорошие. Как это? Ты зима, ты еще моя сударусика, жив я у реве себе, у реве. Очень хорошо. У вас есть сударусика? У меня есть. Интересно. Что думает сейчас обо мне, моя бедная сударая матушка? Что думает? Думает, какую же хитрую шельму она на свет родила. Ачачху! Там есть простой солдат. Наша императорская армия всегда вера русского царя. И его солдат. А я за царя не отвечаю. Вы забыли Цусиму? Цусиму? Забыл. А вы Хасан. Помните? Вы знаете правила? Сдается тот на сердей. Вот я и смеюсь. А ну на место. Живо. Ну? Дай садону ахиджона кикен не очи и теру. Дон ноги своего харатта мозг, унава на киреба на ран. Не фанфуни! Это наш императорский корабль. Скоро вы совсем можете отдыхать, господин комендант. Шесть. На четыре. Ничего. Thank you.
Это пурастяльная фурагурка, господин комендант. Мне провожатых не надо. Японская шхуна держит прямо на остров. Что ж нам по дороге? Есть! Товарищ старший лейтенант, за ваше отсутствие на острове никаких... Давай, жести! Вот Робинзон, черт курносый! Что? Спит. А ну-ка, возьмем, ребят. Самурайское устройство, товарищ старший лейтенант. Странное говоришь? Ага. Кланяются, улыбаются. Вежливы, что ли? Щука она всегда вежливая. Если ее за жабры возьмут.